Всем привет! Сегодня я на реке Ишим испытываю свою стуколку. Глубоковато не показать. Погода сегодня чудесная, осенняя, тепло. Ветерок немножко, конечно, дует. Но вот сейчас мы за ветер заплыли и плыву по течению. Просто дело не хитрое. Просто плывешь и бьешь по дну. Такую щучку я уже поймал. Вот вам стуколка. Вот вам стуколка. Ну вот результат моей проверки. Стуколки, резины неплохие. Щучки. Тут около трешки. Вот эти двушки с чем-то. Тут 1,5, походу. Мне понравилось. Но погода сегодня была, ветер в лицо. Течение слабое стало на Ишиме. Лодку сильно не тащит. Пришлось погребсти веслами. Но ничего страшного, результатом я доволен. Пробуйте. Вариант как ловли щуки интересный. Все, всем счастливо.